Доброго времени суток и добро пожаловать на мой канал. Сегодня у нас на разборе интересная колода на ДК, а именно Стигадон ДК. Как вы поняли по названию, вся наша игра будет крутиться вокруг предсмертного хрипа нашего ледяного Стигадона, который наносит 6 единиц урона трем случайным противникам. Умножать же нашего Стигадона мы будем с помощью областей нашей Элизы и также с помощью Пробудителя душ, который своим предсмертным хрипом будет воскрешать нашего Стигадона. Также у нас в колоде есть возможность разыграть комбинацию намного быстрее. У нас есть такая карта, как Маладар, который позволит нам сэкономить нашу ману и тратить наши трупы. А уже с помощью Верховного Сектанта Герени мы призовем двух существ с предсмертным хрипом из нашей колоды. А таких у нас в колоде только два: Пробудитель душ и сам Стигадон. Даже если этого будет недостаточно для убийства нашего противника, у нас в колоде есть еще и Вестница Гибели Умбра, которая активирует 5 наших предсмертных хрипов, а именно Ледяного Стигадона и Пробудителя душ. Как всегда, колода будет в описании, а перед просмотром данного ролика я попрошу вас подписаться и поставить лайк. Это очень важно для меня и моего канала. А теперь посмотрим на реализацию данной колоды уже в деле. Первый же наш противник это также ДК. Вероятнее всего это может быть Hand Buff ДК, то есть который разбафает своих существ до неимоверных статов и просто размотает нас. Или может быть какой-нибудь агрессивный ДК. Но судя по началу игры, возможно, что это все-таки Hand. Давайте поищем, может найдем отсюда Стигадончика еще. Добор волна смолы. Неплохо. Таким образом, мы сможем и зачистить стол, и при этом еще и увеличить стоимость его существ. Правда, только на один ход, к сожалению. Но это все может нас спасти. В идеале сейчас бы получить... Сектант пришел отлично. Еще бы одного Стигадона получить было бы идеально. Я тут не трейджусь, потому что пойдет потом волна смолы. Интересно. Квест только сейчас. Очень интересно. Это, оказывается, квест ДК. Таких противников я не встречал до этого. Да, на следующий ход все его существа стоят на 2 единички дороже, поэтому ему будет проблематично что-то разыграть. А мы уже сможем спокойно через Ксавия найти нашего Стигадона. И таким образом подготовить все нужное. Также есть еще и Элиза. Давайте все-таки сначала Элизу разыграем, для того, чтобы подготовить область для нашего Стигадона. Давайте для зачистки. А где копия? Интересненько. Давайте тогда сделаем таким образом. Когда мы будем призывать наших ящеров, они еще будут получать плюс 2 к атаке. Лиза что-то стала жадной. Ксавий. Думаю, если нам не придет Стигадон, тогда мы также разыграем его, чтобы найти уже нашего Стигадона. Также у нас есть возможность разыграть торговца, но не очень хочется. Хочется как можно быстрее найти Стигадона, чтобы уже с помощью сектанта призвать Пробудителя душ и еще одного Стигадона и начать нашу комбинацию. Зимний гор неплохо. Давайте все-таки поищем нашего Стигадона. Вот и он, с рывком. Неплохо. Хочу ли я раскопать еще карту с руной льда? Даже не знаю. Думаю, что в следующий раз заморозим и в лицо нашему противнику. Еще один Стигадон, отлично. Нужно как можно быстрее уничтожить его. Поэтому я даже знаю, как мы поступим. Мы разыграем нашего Стигадона, а после этого с помощью ледяного удара уничтожим его.
Но разыграем мы Стигадона без рывка. Натиск неплохо. Давайте посмотрим, что нам еще дадут из этого. Пиявочки. Почему бы и нет? Тут трейдиться не буду. И уже на следующий ход спокойно разыгрываем нашего сектанта. Таким образом у нас на столе появятся новые стигадоны, еще и пробудители душ. Противнику будет очень неприятно. Как я и говорил, сектант призывает двух существ. У нас там остались два пробудителя душ. Они уничтожают друг друга. И каждый из них призывает по стигадону. Также, когда они умрут, опять призовется стигадон. В руке у нас еще есть один стигадон, у которого есть рывок. Поэтому противнику сейчас... Он решил все-таки уничтожить все. Интересно. Но таким образом он получит весь дамаг по своему лицу, если он уничтожит весь стол. Что же он задумал? Хочет заспамить спорами и после этого уничтожить. Интересно. Очень интересно. Посмотрим, что можно сделать в этом случае. У противника 17 хп. Можем с помощью области пройти. Также у нас есть ледяной удар и пиявка. Таким образом, у нашего противника нету шансов на победу. Давайте тогда уничтожим таким образом. И остальным полностью в лицо нашему противнику. Да, первый наш противник был повержен. Честно, квест ДК я очень давно не встречал. Посмотрим, что же дальше у нас будет. Следующий наш противник очередной ДК. Заход у нас довольно неплохой. Есть Стигадон, есть наша Лиза. Надеюсь, в этот раз она расщедрится и даст нам нужную область. Также есть радужная швея, у которой будет натиск и перерождение. А против нас интересно, какой противник. Можно, конечно, разыграть морозную смерть, но заклинаний у нас пока что нету, поэтому будем трейдиться. Есть также наш птеродактиль, который тратит не маны, а трупы. Таким образом, за 5 трупов мы сможем разыграть его сразу же. Судя по всему, это, возможно, какой-нибудь агрессивный ДК. В этом случае у нас есть похищение жизни, есть наш Стигадон. Поэтому не так уж страшно. Сейчас мы можем разыграть нашу Элизу. Карты, которые могут нанести именно урон. Значит, это все-таки агрессивный. Я хорошо помню это место. Давайте посмотрим. Есть. Призывает копии вашего существа. И думаю, почему бы нет. Будем зачищать стол от противников. Я хорошо помню это место. У нас как раз есть зимний горн. Мы можем разыграть и нашу игрушку, и морозную смерть, а зимним горном восстановить нашу ману. Таким образом, заклинание льда даст игрушке перерождения, а морозная смерть нанесет урон. Но хочется разыграть еще и путь ужаса. Тогда сделаем следующим образом. Да, тут я сделал неправильно. Зачистим полностью
стол нашего противника. Я проложу. Таким образом заработали 5 трупов. То есть наш птеродактиль будет за бесплатно. Ну, не считая трупов. К сожалению, мы не сможем сразу разыграть Стигадона, потому что хотелось бы его под область разыграть. Поэтому сейчас поставим область. И уже на следующий ход можем спокойно его разыграть. Думаю, в этом случае даже избавимся от всего. Я проложу. Пускай противник сам выбирает, что из этих существ более опасное для него. А мы уже на следующий ход можем спокойно разыграть Стигадона. Также копия 5-5 и раскопка заклинания. Еще и Верховный Сектант. Идеально. Я проложу путь. Противнику нужно делать что-то с этим столом. Если он уничтожит хотя бы одного Стигадона, мы можем использовать нашего Сектанта уже. И таким образом надавить. Вау. Вот это было удивительно со стороны противника. Честно, я максимально удивлен. Но это сильно не помогает ему. Ну что в этом случае у нас еще новая Лиза есть, которую можно разыграть. Отлично, наш Стигадон уже умер. Можем на следующий ход разыграть нашего сектанта. Так мы и поступим. И призовем копию нашего пробудителя душ. То есть, когда он умрет, призовутся еще как минимум 4 Стигадона. Да, из жулика он может взять контроль над существом. Это будет очень неприятно для нас. Но он взял урон, да, и сдался. Надеюсь, нам попадутся еще противники, кроме ДК. Ну что же, идем дальше. Третий наш противник — это чернокнижник. Судя по тому, что у него есть Изера, возможно, он на Агаманами, или как его, блин, забыл. Тогда в этом случае будет довольно неприятно. Но, к счастью, у нас есть Стигадон, есть Элиза, поэтому можем что-то противостоять ему. Если мы завладеем ситуацией до 5-6 маны, тогда уже преимущество будет у нас. Нужно как можно быстрее найти еще и Верховного Сектанта и разыграть нашего Стигадона и Элизу. Посмотрим, что сделает наш противник. У нас также есть Ледяной Осколок, который поможет остановить какое-нибудь жесткое существо противника, но обычно у него тактика Кукловод, Агамамон и минус наше ХП сразу же. Возможно, у противника заход не из лучших. Может, даже Агамаган у него в руке. Но пока что непонятно. Давайте швею разыграем. И на следующий ход у нас полетит Элиза. Да, противник через ход получит 2 кристалла маны. То есть он будет нас опережать по мане. Но мы этого не боимся. Действуем по плану. Надеемся, прокнет. Все зависит, конечно, еще от Элизы. Если она нам даст нужных существ, точнее, нужную область, это будет отлично для нас. Если же она нам даст область не очень, тогда нужно будет как-то от этого всего отыгрывать. Но, судя по всему, наш противник тоже думает. То есть, заход у него, я не знаю, либо такой плохой, или пока что он сам не решился, как будет Я хорошо помню это поступать такс. Думаю, все-таки путь ужаса выберем.
Давайте к броне. Это нам понадобится. И копия, отлично. На следующий ход у нас уже пойдет путь ужаса. А потом уже наш Стигадон. Но у противника уже 5 маны, то есть, скорее всего, противник скоро разыграет свою комбинацию. Нужно как можно быстрее укрепиться на столе и нанести как можно больше дамага, потому что в случае, если уже начнут умирать наши стигадоны, тогда противнику не сдробовать. Да, возможно, у него еще и отхил есть в руке. Ну, посмотрим. Я проложу путь. И уже следующий ход идет стигадон плюс его копия, и мы получаем еще 6 единиц брони. Но противник сейчас уже, имея еще монеточку в руке, может запросто разыграть свою комбинацию. Это кукловод, агамаган и еще один агамаган за десяточку. То есть первый идет за единичку, второй за десяточку, и после этого у нас идет фирак. И обычно противник уже мертв. Посмотрим, что же сделает наш противник. Но не нужно забывать, что фирак как может помочь ему в победе, так может все и заруинить. Адское пламя. Интересно. Еще одна пещера. Возможно, у него все карты уже в руке, и он не может разыграть свою комбинацию. Давайте мы тем временем призовем еще копию, получим броню. И можно через Ксавия уже найти нашего верховного сектанта. А нужно, чтобы противник уничтожил наших стигадонов. Ну, в случае, если он их не уничтожит, тогда весь этот урон полетит ему в лицо. Что, опять же, не очень хорошо для него. У противника патовая ситуация. Я все-таки предполагаю, что у него вся комбинация уже в руке, поэтому он не может никак ее разыграть. То есть агамаган у него уже в руке есть. И таким образом он не сможет его раскопать через кукловода. Или, возможно, даже кукловода у него нету. Поэтому, опять же, он не может ничего сделать. Хотя очень странно, обычно чернокнижники, против которых я попадался, на 5-й, 6-й ход стабильно разыгрывали всю комбинацию. Надо бы поторопиться. Ну что же, противник все еще думает. Чернокоста, окей. Отхиливается и, интересно, уничтожает обоих. Да, но весь урон пошел ему по лицу. Как и говорилось, давайте попробуем найти верховного сектанта. К сожалению, мы его не нашли. Но вопрос, что я хочу из этого? Есть рывок. Но это будет только на 10-й мане. А тут копия 2-2. Я найду ответ. Да, думаю, это отличное решение. Тебя покарнаю. И закончим на это наш ход. Сейчас очень сильно зависит от того, придет ли нам сектант или нет. Иначе игра немножко затянется. Возможно, даже это не Агамаган, чернокнижник, а Миллок. Но в этом случае он потерял уже своего чернокоста. Все-таки я склоняюсь к тому, что это Агамаган. Да, вот. Дориан, раскопка. Сейчас начнется веселье. Да, вот. Агамаган за единичку. Потом за десяточку. И фирак. Классика. Ну, а теперь смотрим, повезет ли нам или нет.
Сектанта я, к сожалению, пока что еще не вижу. Очень неприятно. Тебя покарнать! Да, противник полностью завладел ситуацией, а нам пришла игрушка. У нас есть отхил на 4, мы можем даже кинуть копию и отхилиться на 9 единиц. Давайте посмотрим, что нам даст наш жулик. Также отхил. Неплохо. Но теперь как затрейдиться так, чтобы нам было как можно выгоднее. Давайте сделаем таким образом. Призовем копию. Сделаем игрушку. Восстановим нашу ману. Заморозим данное существо. Уничтожим его. И вот так. Ну, мы полностью отхилились. О, противник сжег себе шаландру. Отлично. То есть мы пережили его комбинацию, восстановили себе хп, получили дополнительную броню. Так что живем пока что. Есть, если что, еще заморозки плюс добор. То есть мы можем опять же заморозить его Агамагана, заморозить еще одно существо и добрать себе 2 карты. Из которых я очень сильно надеюсь, что мы доберем именно нашего сектанта. Или он нам сейчас просто придет в руку. Потому что другое, что есть у нас в колоде, сильно нам не поможет. Но в любом случае пока что живем. То есть ситуация не критичная. Противника комбинации почти закончились. 10 карт в колоде осталось, у нас 16. У него там, скорее всего, взрывная ловушка. Если Ферак разыграл, то он только огненные заклинания разыгрывает. Надо бы поторопиться! Значит, у него еще остался Бармен за 6 и Ксави за 6 в руке. Противника здесь. Изера неплохо. Под доской еще. Да, но это не какой-то критичный урон для нас. Мы в этом случае даже мы разыграем таким образом. Заморозим тут. Заморозим еще тут. Можно, конечно, разыграть еще нашу игрушку, чтобы затрейдиться. Но хочу ли я это или нет? Думаю, что нет. Ударимся тогда таким образом. Лишний труп не помешает. И сейчас надеемся, что все-таки нам придет даже на край Вестница Умбра. Только там 2 стигадона только. Поэтому это сильно нам не поможет. В идеале сейчас нам или Верховный Сектант, или Пробудитель Душ. Я иду искать. Королева Клинков, интересно. Сейчас он еще и зеркало дополнительных получит. Сектант, приди. Можно из топ-дека такой красивенький? Ха-ха, наныл называется. Ну, классика, разыгрываем сектанта. Конечно же, призовем копию. Вопрос, хочу ли я разыграть игрушку снова или нет. Ситуация вроде бы не критичная, но думаю, что нет.
Да, противник с легкостью сможет уничтожить сначала данного пробудителя, потом и этого. Но при этом мы сохраним себе лицо и призовем 4 стигадона, которые опять же зачистят стол противника или же нанесут даже урон по его лицу. Что ж, обилка у него пока что только 3 единицы наносит. Он успел уже получить 2 зерга. Возможно, у него еще есть какие-то в колоде. Но игра затягивается. Возможно, этот ролик будет немножко длиннее, чем обычно. Стигадон есть один. Еще один стигадон сейчас призовется. Если он уничтожит пробудителя, еще 2 стигадона появится. А это неплохой там какой-то маг по столу нашему противнику, включая его лицо. Да, он сейчас попытается заморозить все это. К сожалению, не уничтожил ни одного из стигадонов. Карта склепа. Вот это хорошая вещь, потому что оттуда можно раскопать что-то полезное. Труп на палочке. Почему бы и нет? Разыгрываем таким образом. И уничтожаем одного нашего стигадона. Еще игрушечка. Восстанавливаем себе ману для того, чтобы он получил перерождение. Избавляемся от его существ. И заканчиваем на это ход. Да, у нас 23 трупа. Труп на палочке вернулся обратно в руку. То есть, если он опять заморозим, мы опять сможем уничтожить какого-нибудь стигадона. Но также у нас в колоде уже осталось 9 карт, из которых есть еще один пробудитель душ и вестница, которая нам разыграет все предсмертные хрипы. Поэтому противнику сейчас будет довольно трудно как убить нас, так и что-то сделать с этим. Как я говорил ранее, у него секрет — это взрывная ловушка 100%. То есть даже если мы сейчас ударимся в него, умрут все наши стигадоны, и весь этот дамаг уйдет в лицо нашему противнику. Также мы можем ударить еще и трупом на палочке. А если противник каким-нибудь образом не отхилится, то тогда исход битвы уже предрешен. Да, игра была очень интересная. Мы пережили его прокаст. И теперь полностью взяли инициативу в свои руки. А противник все-таки решил таким образом самоуничтожиться. Но бывает. Как мы видим, колода довольно интересная, играбельная. Понятное дело, против некоторой агрессии бывают сложности, как и против некоторого контроля. Хотя против контроля, как по мне, намного проще играть, потому что мы можем разыграть полностью нашу комбинацию. В любом случае, колода себя отлично показала. Поэтому, если есть ключевые карты, почему бы не попробовать? Я, как всегда, вас благодарю за просмотр. Не забываем, пожалуйста, ставить лайки, подписываться. И до новых встреч, ребят.